Дорогие гонцевичане, добрые, милые, юные, любимые дети, сегодня я в первую очередь хочу сказать большое, огромное спасибо властям города за ту возможность, за ту просто величайшую возможность сегодня шагать вместе с вами в этой акции «Беларусь помнит». Великие говорят, у страны, в которой нет прошлого, нет и будущего. И мы помним для того, чтобы жить. Мы помним для того, чтобы любить, творить. Мы помним для того, чтобы творить великое будущее. И самое главное — сохранить мир и независимость нашей страны. Сложное время. Сложнейшее время. Страны, побежденные, страны коллективного Запада, хотят переписать историю, хотят очернить тот величайший подвиг наших людей-освободителей, людей, которые подарили нам эту величайшую радость жить под мирным небом, любить, ценить эту жизнь и на самом деле просто радоваться солнцу, небу, цветам и всему-всему самому хорошему. И мы сегодня должны сказать «нет нацизму». Мы не должны допустить эту страшную чуму, коричневую чуму на нашу землю. И поэтому я обращаюсь к детям. Помним о миллионах погибших воинов, которые подарили нам эту победу. Мы помним о миллионах обезумевших от горя матерей, у которых забирали и убивали детей. Мы помним о 13 миллионах убиенных деток наших, которые не понимали, что такое страх, что такое война. Они просто жили и любили. И мы, все взрослые, не должны допустить этого кошмара на нашу землю. Пока мы помним, мы живем. Милые, добрые взрослые, отмените войну, поют наши дети. И давайте мы сегодня, в этот день памяти, скажем, что мы все сделаем возможное и невозможное, чтобы наши дети никогда не видели этого горя. И сегодня мы стоим у вечного огня, этот несгибаемый огонь, вечный огонь, это наша молитва за тех, кто сегодня на небесах смотрит на нас и радуется тому, что мы помним, что мы любим и ценим. И когда мы помним, мы будем жить. С праздником, дорогие друзья, с праздником Великой Победы! Низкий поклон людям, сидящим с этими медалями, за то, что они нам подарили эту радостную, прекрасную, великую жизнь. Низкий поклон всем убиенным и радость нам всем, потому что победа за нами. Слава нам, слава всем! С победой, с великой победой!